Всем привет! У нас ветра были сильные, дерево стояло. Вот только что оно упало под тяжестью снега. То есть снег налип на листья, и от этой тяжести грохнулось дерево. Хотя до этого выдержало сильнейшие ураганные ветра, которых я даже давно не видел. Но, видимо, ветра его немножко подкосили, и оно только что грохнулось от снежной тяжести. Теперь кому-то его надо будет убирать. Всем удачи!